Доброго времени суток, уважаемые любители пива, с вами Ян Каалка, и я начинаю серию видеороликов о советском пиве. У меня просто нет сил адекватно и культурно отвечать на многочисленные некомпетентные комментарии под своими видеороликами по данной тематике. Вместе со мной вы узнаете, какие истории о советском пиве просто наглые выдумки и домыслы, а какие мифы являются вовсе не мифами, а истинной правдой. Сегодня я расскажу о популярном мифе, окружающий пенный напиток, а именно рассмотрим, на мой взгляд, миф номер один. Миф номер один – советское пиво варилось без добавления химии. Начинаем. Самые яркие сторонники советского пива утверждают, что современное пиво изготавливается из порошков с применением ферментов, экстрактов, несложенных материалов, а вот в СССР пиво варилось исключительно из качественного солода, никаких экстрактов, консервантов и уж тем более химии. Начнем с несоложенки. Итак, кратко, что такое солод? Грубо говоря, солод – это проросшие в специальных условиях зерна ячменя и других злаковых. Проросшее и высушенное зерно называется сухим солодом, который и применяется при производстве пива. Чаще всего ячменный солод. Все, что не злаковое и не пророщенное, называется несоложенными материалами. Сюда относим непророщенную пшеницу, ячмень, я не говорю здесь даже о кукурузе, сахаре, различного рода патоках и тому подобного. В историю. Первым документом, который регламентировал производство пива крупными заводами, является не ГОСТ, а ОСТ 6127. 25 февраля 1927 года он был принят, а как обязательный к исполнению стал с 1 января 1928 года. Стоит отметить, что это очень сложное время завершения новой экономической политики. Людям не то что пить пиво, есть нечего. Поводом для полного сворачивания НЭПа послужил срыв госхлебозаготовок. В конце декабря 27-го по отношению к крестьянам впервые после окончания политики военного коммунизма были применены даже меры принудительной конфискации хлебных запасов. О каком солоде для производства пива можно было говорить в такой ситуации? Поэтому уже в первых строчках ОСТа написано: пиво представляет собой слабоалкогольный напиток с содержанием алкоголя не свыше 6%, изготавливаемый из солода путем его затирания с водой, последующего кипячения с хмелем и дрожжевого брожения. Примечание. Допускается как временная, запомним это, в случае отсутствия на рынке ячменя употреблять пшеничный солод или рисовую сечку в размере не свыше 25%. То есть два компонента разрешалось из несоложенки применять. Это пшеничный солод, хотя это солод в принципе, и рисовую сечку. Стоит ли говорить о том, что 25% несоложенки как временная мера осталось и в 1932 году в ОСТе 47-78-32. Уже в 1938 году стало легче. Но в ОСТе имеем для приготовления московского пива 4,5 кг рисовой сечки, для карамельного пива допуск 4,5 кг сахара и 100 г сахарного колера, а для ленинградского пива 3,3 кг сахара. Для изготовления любимого всеми жигулевского пива допускалось применение до 15% несоложенного сырья. А это обрушенный ячмень, обезжиренная кукуруза, мягкая пшеница, рисовая сечка. Имели два компонента несоложенки условных, сейчас имеем настоящих 4. По факту не меньше, а просто расширен список несоложенного сырья, которое можно применять для изготовления пива. Первый послевоенный стандарт по пиву уже является не ОСТом, а ГОСТом, номер 377346. Естественно, после войны солода больше не стало, и применять несоложенку также разрешалось. За ГОСТы. Советское пиво лилось в бокалы красивые. Не хочется вам показывать каждый последующий ГОСТ. Коротко, в каждом из них допускалось применение несоложенного сырья.
Один из последних общесоветских ГОСТов 347378 гласит: для приготовления пива в соответствии с рецептурами применяют несоложенные материалы: ячмень по ГОСТу 50-60, крупу рисовую ГОСТ 62-92, крупу кукурузную по ГОСТ 60-02, сахарный песок ГОСТ 21, сахар-сырец, а также хмелевые экстракты и экстракт солодовый ГОСТ 78 года. В целом можно подвести итог. На протяжении всего периода советского пивоварения применялись несоложенные сырье, несоложенные материалы в количестве от 15 до 50%. Причем список разрешенного сырья только расширялся. И немного о вышеупомянутых экстрактах. Если вы думаете, что экстракт хмеля – это новинка, которая удешевляет экспортные варианты пива для КБ, пивовар Нейхбаум или Оттингер, наплодивших сотни и сотни якобы разных сортов одинакового пива, то вы, естественно, ошибаетесь. Официально экстракт хмеля появился уже в ГОСТе 347369 года, хотя применялся и ранее в пивоварении по РТУ, это республиканские технические условия, которые применялись в каждой советской республике по отдельности. То есть был РТУ Беларусь, Россия, Украина, Казахстан, Киргизия и так далее. Приведу в пример интересный труд Марии Алексеевны Чукмасовой и Ярослава Францевича Шкопа под названием «Технология и оборудование пивоваренного производства», который издан ровно 50 лет назад, в 1974 году. Вообще советую почитать данную книжку, довольно просто и интересно рассказан процесс пивоварения в СССР того времени. От непосредственного выращивания ячменя до бутилирования пенного напитка. Уже в 1974 году в СССР имелось несколько способов рационального использования хмеля при производстве пива, уменьшающих потери горьких веществ и сохраняющих качество при хранении. В СССР разработаны способы применения хмелевых экстрактов и молотого хмеля. Способы применения хмелевых экстрактов и молотого брикетированного хмеля являются прогрессивными и имеют следующие преимущества: возможность длительного хранения без изменения качества, сокращение транспортных расходов и площадей для хранения экстрактов и брикетов, уменьшение потерь сусла с хмелевой дробиной. Хмелевые экстракты получают из хмеля посредством обработки его соответствующими растворителями и последующим упариванием полученного экстракта. В СССР по схеме, разработанной УКР-НИИП, получают хмелевой экстракт экстрагированием горьких веществ этиловым спиртом. 50 лет назад экстракт описан, используется, а также написана уже об этом целая книжка. И третье, самое интересное – ферменты. А теперь поговорим про ферменты, которыми пугают современных людей не только ностальгирующие по Советскому Союзу товарищи, но и люди властимущие, которые выдвигают все новые и новые инициативы, даже на государственном уровне. Итак, что же такое ферменты? Ферменты – это специальные белковые соединения, которые способствуют преобразованию одного вещества в другое. В нашем случае преобразуют крахмал в сахар. Ферменты, вы не поверите, уже содержатся в солоде. Да, в обычном стандартном пивном солоде. Ферментам, если я доберусь, посвящу отдельное видео. Но самое главное, что вы должны знать, что ферменты – это абсолютно натуральные белки, которые просто помогают преобразовывать крахмал в сахар. Если же мы говорим о советском пиве, то там применялись ферменты для лучшего преобразования крахмала в сахар при использовании в пивоварении несоложенных материалов. В историю. Из официальных источников нам известно, что в далеком 1952 году в городе-герое Харькове был построен производственный цех по изготовлению амилолитических ферментов Aspergillus ariza мощностью до 80 тонн в год. С этого времени два завода, которые находились в Харькове, начали применять для производства пива ферменты. В том же любимом всеми жигулевском пиве применяли не до 20% несоложенного сырья, как положено по ГОСТу, а до 50%, то есть половина. При применении более 15% несоложенки
пивзаводы были обязаны применять ферменты. Кстати, по современному ГОСТу подобное пиво уже считалось бы пивным напитком, а никак не пивом. В то же время многие советские предприятия по производству пива начинают применять республиканские технические условия. Вместо общесоветского ГОСТа в каждой советской республике они, конечно же, свои. Появляются РТУ – республиканские технические условия. Во всех советских республиках от Украины до Казахстана. Уже через 3 года, в 1955 году, аналогичный цех по производству ферментов запускают во Львове. Мощность нового цеха для производства ферментов в 4 раза больше Харьковского и составляет 300 тонн. А уже через 6 лет, в 1961 году, увеличивается до 900. Ферменты стали очень популярны и востребованы среди других пивзаводов. Ведь можно было серьезно экономить. Качество солода того времени часто оставляло желать лучшего, а применение ферментов позволяло получать стабильный вкус и качество пива. В это время в Советской Украине более 30 крупных заводов переходят на производство пива с применением ферментов и 50% несоложенного сырья, так как качественный солод дорогой и дефицитный. А вот что можно было всегда найти? По общесоюзному ГОСТу 1953 года допускался в качестве несоложенного материала мука из обрушенного и необрушенного ячменя, размолотого ячменя, мука обезжиренной кукурузы, рисовая сечка, рисовая мука, обезжиренная соевая мука и пшеница. Применением ферментов в то время производилось не только самое популярное жигулевское пиво, которая занимала до 90% всего производства, но и такие марки, как Львовская, Столовая, Любительская и многие другие. Подытоживая, хочется отметить, что многие сейчас с удовольствием вспоминают вкус советского пива. Конечно, в СССР было много очень посредственного пива, но были интересные вкусные сорта. Вышеупомянутый Львовский пивзавод считался одним из лучших, а его фирменные сорта Львовская и Портер славились на весь Советский Союз. Но это не мешало Львовскому пивзаводу варить пиво с 50% долей несоложенных материалов и применять ферменты. Несоложенка, экстракты хмеля и солода, ферменты, молочная кислота и даже гипс использовались в советском пиве очень широко. Это не говорит о плохом либо хорошем качестве пива СССР. Советское пиво, как и современное пиво, было разным. Но если вы слышите тезис «советское пиво было натуральным без химии, а сейчас стало порошковым», просто скиньте ссылку на данное видео, либо пусть человек почитает ГОСТы. Если вам понравилось видео, жмите лайк. Если не хотите пропустить новые видео из серии «Мифы о советском пиве», то подписывайтесь на канал. Пейте хорошее пиво. С вами был Ян Каалка. До новых обзоров.